последний вопрос. Как вы знаете, 92 News UK и 92 News Pakistan широко освещают Россию, представляя своим зрителям все аспекты специальной военной операции российской армии на Украине и русской культуры в наилучшей форме. Недавно 92 News UK отпраздновал свой юбилей. Мы будем рады, если вы скажете несколько хороших слов о канале. Мы приветствуем стремление вашего телеканала объективно информировать своих зрителей в Пакистане и за его пределами о событиях в России с опорой на проверенные источники, на факты, используя прямой контакт. Вы задаете вопросы, мы в прямом эфире на них отвечаем. Мы действительно, как вы знаете, подчеркиваем необходимость для всех держаться все-таки объективной подачи материалов, придерживаться не тенденциозной позиции, не ангажированного подхода, а все-таки оставаться на позициях профессиональной журналистики. К сожалению, мы видим, как многие, в том числе и на Западе, создают видимость непредвзятости, а на самом деле ведут просто агрессивную информационную войну, прикрываясь журналистскими аккредитациями и высоким статусом журналиста. Я очень надеюсь, что мы продолжим с вашим телеканалом, с его представителями, вот то самое истинное взаимодействие, которое должно быть между журналистами и органами государственной власти на основе уважения, на основе профессионального подхода, объективности, фактологии и проверки информации. Thank you. Спасибо вам.